друзья, с вами гид Крит и Игорь Ретимна, и еще одна загадка природы. Вот мы сейчас на южном берегу Крита, еду на красивейший пляж Скинария, и вот мимо меня канал. И что интересно, еду в гору, и вода идет в гору. Как это так? Смотрите, видите? Сейчас я еду в гору, поднимаюсь, и посмотрите, течение, видите, вода идет в гору. Обалдеть. Видите, Криты? На Крите боги все делают. Даже воду гонят. Посмотрите. Видите? Смотрите. И вода идет в гору. Вау!